Так, вот это приток, стекло обдуло. Вот, а это снизу. Это мы сейчас много дали. Вот так, он открыт. О, вот так, о. Кислорода поменьше, гореть стало потише. Стекло запросто чистое будет. Красота, конечно. Здорово. Как там написали? Для безопасного и удобного извлечения зольника из печей, каминов или котлов, особенно когда зольник горячий. Ёпрст, это вот так. Раз он вытягивается. Да. Это две штучки, которые Да? непонятного назначения. И вот эту покажи, макушка, которая прикрывает дрова. Вот. А это сюда вставляется. Ой, вверх вынимается и по пазам выходит. Да. Вот эти две штучки вот сюда ставятся. Да. Вот так. Дача 2. 5 лет гарантия. 175 килограмм. Fireway. Собираем дымоход. У Феррома есть такая засада, вот такого, вот он. HF4008. У него здесь пусто внутри. Поэтому не забудьте. Кусочек стекловатый. Вот это каолин, это хорошо. 1200 градусов. Чтобы он тут... Он будет перегреваться и так, потому что здесь соединение напрямик идет сварное. И вверху, и внизу. Это теплонагруженные места. Но добавить надо, чтобы не было совсем печально. Собирается все на заклепке. Вот с нержавейки. Такие же, как и с завода поставлены на шибере. Ну-ка, перыни-ка эту штуку в заклепке показать. Вот кверху трубой, заклепки с этой стороны, вот с этой. Ну-ка. О, одинаково. Поехали. Особая серия. Особая серия. Что же здесь особого? Современные дымоходы. Реклама, двигатель обмана. Так. Да, это пиздец. И эти тоже хотят. Сейчас насытно. Что, пошло все? А как он журался? Вон. Пока нельзя, да, еще? Вот этот фланец опустить вниз. Какой фланец? Вот, который под юбкой, вот тот. Вот наверху. Покажи палкой. Сделайте потолок. Так. Потолок впритык к этому, к ящику. Все. Его Покажи кверху палкой. поднять. Палкой. Вот он, фланец. Давай. Вот Вот, этот видите, фланец. показывай. Так. Вот, его вниз опустить. Вниз опустить? Ну, когда, да, он, и к нему согнать потолок. К внутренней части. И потом Всё, поднять понял, наверх. понял, Все. Понял. Там вот А это- если